Рассмотрим задачу более высокого уровня. Прежде чем будем разбирать эту задачу, необходимо ввести такое понятие, как мощность. То есть предварительные замечания. Мощность. Если мы говорим о мощности двигателя, то мощность двигателя показывает, какую он работу совершает за 1 секунду. На самом деле это формула за 7 класс. Я напомню, что мощность обозначается буквой P. Хотя в 7 классе вы ее, скорее всего, обозначали N. Но теперь будем мощность обозначать буквой P. Мощность. Показывает, какая работа совершается за 1 секунду. То есть, если, допустим, двигатель совершил работу 20 джоулей за время 10 секунд, то, очевидно, работа, совершаемая за 1 секунду, была равна 2 джоулям. 2 джоулям за 1 секунду. Это и есть мощность. То есть, получается, чтобы найти мощность, то есть работу, совершаемую за 1 секунду, нужно всю совершенную работу разделить на все затраченное время. P равно А на T. Эту формулу будем использовать при решении задач второго уровня. Итак, начнем с первой задачи. При сгорании топлива в тепловом двигателе за 30 минут. Итак, 30 минут это время дано. Время обозначается той же буквой, что и температура, буковкой Т, по условию 30 минут. При сгорании топлива выделилась энергия 10,8 мегаджоулей. То есть это тепло, которое выделилось от топлива, это тепло, которое получил двигатель. То есть мы знаем, что количество полученного тепла 10,8 мегаджоулей. Нам нужно определить мощность двигателя, если его КПД 20%, но сразу запишу в долях 0,2. Нам нужно определить, на каком виде топлива. Нам нужно определить мощность двигателя. Определять мощность двигателя, то есть P, знак вопроса. Здесь, конечно, нужна система интернациональная. По двум причинам. Во-первых, время в минутах, а в системе интернациональное время должно быть в секундах. Мы обычно в столбец Си вписываем только число, но здесь я все-таки напомню, как минуты перевести в секунды. 30 минут, в каждой минуте по 60 секунд. Итого получается, что в 30 минутах 1800 секунд. Поэтому я в столбец Си впишу 1800 секунд. Кроме того, количество полученного тепла здесь необходимо перевести в мегаджоулях, потому что мощность это работа, деленная на время, и работа должна браться именно в джоулях. Поэтому и количество полученного тепла тоже нужно брать только в джоулях. Чтобы перевести мегаджоули в джоули, я домножаю на миллион. То есть получится 108 и еще 5 нулей. Джоули. Это я мегаджоули перевел в джоули. Отчерчиваем и переходим к решению. Конечно, по идее бы нам начать с формулы мощности. Ну, давайте она так и сделаем. Давайте, наверное, сразу запишу формулу, по которой будем искать мощность. Как я уже сказал, чтобы узнать мощность, то есть работу, совершенную за 1 секунду, нам нужно всю работу, совершенную двигателем, разделить на все затраченное время. Время у нас есть. Вот, время 1800 секунд, поэтому с Т проблем нету. Нужно узнать работу. Работу мы сможем узнать, применив и расписав КПД. КПД равно работа разделить на количество полученного тепла. Из формулы выражу работу. Как я уже рассказывал, работа это числитель. Чтобы найти числитель, нужно знаменатель умножить на частное. То есть нужно Q полученное умножить на КПД. И тогда мы как раз и выразим числитель. Равно.
Количество полученного тепла 108,5 нулей. Это у нас что получается 10 миллионов 800 тысяч джоулей. И домножаем на КПД, домножаем на 0,25. Ой, извините, на 0,2. Потому что КПД по условию 0,2. Получаем, так, получается 108 умножить на 2. Это 216. И еще 4 нуля. Ну, можно, в принципе, пересчитать на калькуляторе. То есть, получается 2 миллиона 160 тысяч джоулей. Вот такую работу совершил тепловой двигатель. Но раз мы брали количество теплоты, полученное за 1800 секунд, то это работа, совершенная за 1800 секунд. То есть за полчаса. Мощность же показывает работу, совершаемую за 1 секунду. То есть теперь, чтобы найти мощность, то есть работу, которую совершает двигатель за 1 секунду, нам нужно всю совершенную работу, 216,4 нуля, то есть 2 миллиона 160 тысяч, разделить на все время, на 1800 секунд. Так, здесь джоули, здесь секунды. Ну вот, я, проще говоря, найденную работу я подставил вот сюда. А время подставил вот сюда. И получается мощность равна 2 миллиона 160 тысяч делить на 1800. Ну здесь однозначно нужно считать на калькуляторе. Так, получаем 2 миллиона 160 тысяч. Делим на все затраченное время на 1800. Получается 1200 джоулей, деленных на секунду. Но джоуль, деленный на секунду, это есть ватт. Таким образом, мощность равна 1200 ватт. Потому что джоуль, деленный на секунду, в физике называется ваттом. Итак, перейдем теперь к второй задаче. Рассмотрим задачу номер 2. Тепловой двигатель мощностью 19 киловатт. То есть я сразу записываю дано. 19 киловатт это мощность. 19 киловатт. За 3 часа. То есть 3 часа это время. Израсходовал топливо масса 12 килограмм. Это масса сожженного топлива. Давайте я его запишу как М с индексом Т. 12 килограмм. Нам нужно определить, на каком топливе мог работать двигатель, если его КПД 41%. КПД сразу записываю в долях 0,41. 0,41 доля. Раз в долях. У нас спрашивают, на каком топливе мог работать двигатель. Вид топлива можно узнать, если мы узнаем его удельную теплоту сгорания. У вас в учебнике есть удельная теплота сгорания различных видов топлива. Если мы узнаем удельную теплоту сгорания топлива, то мы сможем узнать и вид топлива. Напоминаю, что удельная теплота сгорания топлива обозначается Q маленькая. Однозначно нужна система интернациональная, потому что мощность дана в киловаттах, а необходимы ватты. Но понятно, чтобы из киловатт перевести в ватты, нужно домножить на 1000. То есть 19 киловатт домножаем на 1000, получается 19 тысяч ватт. Время 3 часа. 3 часа нам нужно перевести в секунды. Но я напомню, что 1 час это 60 минут, а 1 минута это 60 секунд. Поэтому я сначала час перевожу в минуту, это 60. В каждой минуте по 60 секунд. И получается, что 1 час равен 60 минут умножить на 60 секунд. В
каждой минуте по 60 секунд, а в часе 60 минут. Поэтому я должен 60 минут умножить на количество секунд в каждой минуте. 60 на 60 получается 3600. Об этом вам еще рассказывали в 7 классе. То есть 1 час это 3600 секунд. А у нас 3 часа. Поэтому я должен 3 в каждом часе по 3600 секунд. Поэтому я должен 3 умножить на 3600. 3 умножаю на 3600. Это получается 10800 секунд. Давайте, наверное, так сделаю. Место себе освобожу. Это сотру. И здесь перепишу 10800 секунд. А эту часть отчерчиваем. Все, мы перевели в систему интернациональную, можно переходить к решению. Итак, нам нужно узнать, по сути дела, удельную теплоту сгорания топлива. Удельная теплота сгорания топлива входит в формулу Q равно Q умножить на массу топлива, где Q это количество тепла, выделенное топливом. Ну, я так напишу. Количество тепла от топлива. То есть, если я узнаю, сколько тепла выделило топливо, то, зная его массу, я смогу посчитать его удельную теплоту сгорания. То есть, мне нужно понять, сколько тепла отдало топливо тепловому двигателю. Но количество отданного тепла тепловому двигателю входит в формулу КПД. КПД это работа, деленная на количество тепла полученного. Но я уже говорил, что количество полученного тепла это то количество теплоты, которое отдает топливо. То есть сколько тепла топливо отдало, столько же тепла тепловая машина получила. То есть теперь, если я узнаю количество полученного тепла, то я узнаю, сколько тепла передало топливо. Если я узнаю, сколько тепла передало топливо, то я смогу узнать его удельную теплоту сгорания. Но чтобы узнать количество тепла, которое получил тепловой двигатель, нужно знать, какую работу он совершил. А работу я смогу узнать, зная мощность и время. Потому следующая формула, которую я здесь использую, это формула мощности. Мощность равна работа, деленная на время. Отсюда выражаю общую работу, которую совершил двигатель. Работа равна. Работа это числитель. Чтобы найти числитель, нужно знаменатель T умножить на частное. T умножить на P. Но смысл прост. Мощность это работа за 1 секунду. Умножаем на количество секунд и узнаем общую совершенную работу. Итак, вместо времени я подставляю 10800 секунд, а вместо мощности я подставляю 19 тысяч. И дальше все это просчитываем на калькуляторе. 10800 я умножаю на 19 тысяч. Да, получается достаточно большое число. 205, 200 и 3 нуля. 205 миллионов 200 тысяч джоулей. Это общая работа, которая была совершена тепловым двигателем. Теперь, зная работу, я ее подставлю вот сюда. И выражу из этой формулы количество тепла, которое получил двигатель. Итак, сначала из формулы выражу количество полученного тепла. Количество полученного тепла это знаменатель. Чтобы найти знаменатель, нужно частное разделить на... нужно числитель разделить на частное. Нужно работу разделить на КПД. Работу мы уже посчитали, что работа, совершенная двигателем, это 205 миллионов 200 тысяч джоулей. Делим на коэффициент полезного действия теплового двигателя, по условию он 0,41. Равно. Наверное, я здесь это число не вмещу, поэтому буду писать здесь. Число, конечно, получится большое. Так, получаем 200
5 миллионов 200 тысяч я делю на 0,41. Получается 500 миллионов 487 тысяч 805 джоулей. Это мы узнали, сколько тепла получил тепловой двигатель. Но это тепло он получил от топлива, значит топливо выделило 500 миллионов 487 тысяч 805 джоулей тепла. Теперь я знаю, сколько тепла было отдано топливом, я знаю массу топлива, осталось отсюда выразить удельную теплоту сгорания. Итак, из первой формулы выражаю удельную теплоту сгорания. Удельная теплота сгорания это всего лишь множитель. Чтобы найти неизвестный множитель, мы произведение, то есть левую часть Q, делим на оставшийся множитель. Оставшийся множитель это масса топлива. Q мы уже посчитали, вот оно, 500 миллионов 487 тысяч 805 делим на массу топлива. Масса топлива 12 килограмм. Итак, это большое число делю на 12. Получается 41 миллион 707 тысяч 317 джоулей, деленных на килограмм. Дело в том, что здесь джоули, здесь килограммы. Вот такова удельная теплота сгорания топлива, на котором работал двигатель. Но в таблице у вас даны мегаджоули, поэтому это число я переведу в мегаджоули. Для этого я должен разделить на миллион. Если мы разделим на миллион, это перенести 6 нулей. И получается, что удельная теплота сгорания примерно 41 мегаджоуль, деленных на килограмм. Ну и ищем самое близкое к числу. Да, тут, кстати, если округлять, то по правилам математики, да, получится не 41, а 42 мегаджоуля. И мы видим, что в таблице 42 мегаджоуля такую удельную теплоту сгорания имеет дизельное топливо. Поэтому двигатель работал на дизельном топливе.